Олександр Юрійовичу, страхітливі прогнози синоптиків на другу декаду квітня. Від метра до трьох вище рівня води в багатьох річках. Це практично третина областей України. Керівники цих областей сьогодні будуть присутні на нараді. Які настанови вони отримають від вас? Ми знаходимося на защитній дамбі на рікі на Волині. Сегодня по заданию президента я проведу заседание координационного штаба действий центральных и местных органов власти по пропуску паводка и по недопущению подтопления в западных областях Украины. С 1 по 5 апреля будет резкое потепление, температура дойдет до плюс 13 и, конечно, будет интенсивное таяние снега центральный штаб, региональные штабы всех областей Украины работают в круглосуточном режиме. Каждый час мы получаем информацию, мониторинг и по уровню воды в реках, и по уровню грунтовых вод. Мы составили карту рисков, как традиционных зон подтопления, таких как бассейны рек Днепр, Днестр, Припять, Дунай, так и территории нетрадиционных, в которых могут быть проблемы, это на центральной и на восточной Украине. Сейчас сконцентрированные группы спасателей МЧС в количестве всего 43 тысячи человек, 5 тысяч единиц техники, около 1000 единиц техники водной, которая может преодолевать водные преграды, 22 летательных аппарата, это вертолеты, самолеты и 90 бригад пиротехников. Мы уже несколько дней приступили к взрыванию льда на реках в тех местах, где образуются скопления именно льда. Сегодня будет проведена координация действий местных органов власти. Самая главная задача, которая стоит перед каждым селом, районом, городом. Конечно, ответственность губернатором, губернатором никто не снимает. Должны быть полностью прочищены ливневки, канализации дренажные канавы, сточные лотки. Полностью обеспечено дежурство аварийных бригад с дренажными насосами, с грунтовыми насосами, для того, чтобы можно было быстро начинать откачку. Завтра в час дня я проведу всеукраинский селектор, на котором мы проверим выполнение органами власти тех задач, которые были поставлены на координационном совещании еще 6 февраля. Пока тот анализ предварительный, который у нас есть, показывает, что есть проблемы с ливневками и с дренажными системами в пяти областях Украины. Я надеюсь, что до завтрашнего дня будет полностью исправлена ситуация или мы усилим там работу мобильными бригадами МЧС и а сделаем кадровые выводы. Решением правительства для ликвидации чрезвычайной ситуации, это касается и уборки аномального количества снега и пропуска воды, предусмотрено возможность задействования денег из резервного фонда по результатам задействования дополнительных привлеченных средств, ресурсов, техники, людей, строителей будут приниматься решения уже о конкретных суммах платежей из резервного фонда. Спасибо. Спасибо. В этом году был данный объект эксплуатации захист селища Рубешев от подтопления воды водами рек Пискоты. Было захищено 74 гектара площади территории, 500 садов. Що от повінь, вона дуже стрімко піднімається. Пам'ятаєте, вже у вас великий досвід коли були коли був. Ми ще критичну навіть лінію, але ми його, кажуть, не допускаємо. А критичний? Ну, у нас критичні 2,20 поставили. Машиніст наступній станції Михайлюк. Костянович. Любищевского. Любищевского.